Подписчики, привет! Рада всех вас видеть. У меня новогоднее настроение, и я решила сделать декоративный камин. Что нам для этого понадобится? Нам понадобится клей, вы можете взять вообще другой клей. Нам понадобится обои, вы можете взять темные обои, у меня светлые обои. И коробки. Я делаю средний камин, вы можете делать большой камин. У меня 6 коробок. Мы их склеиваем. Также мы делаем швы, склеиваем скотчем, чтобы у нас при поклейке обоев не было вздутиев обоев и неровностей. Также между собой мы склеиваем коробки. Итак, я иду наш делать камин. Погнали! Итак, я сделала свой камин квадратным, но это пока. Я вот здесь расчертила диагональ, и я буду делать свой камин арочным. Итак, я начинаю вырезать. Итак, я сделала наш камин арочным, и теперь я приступаю к поклейке обоев. Погнали! Все. Ну вот и все, мы сделали наш замечательный камин, он безумно красивый, мне все нравится, я делала это не одна, мне помогал мой муж, у меня висит здесь 2 носка, почему 2, потому что я туда положу для своих 2 замечательных детей 2 подарочка. Мой камин замечательно украшает мои свечки. Мне вообще все нравится, все классно, всем советую. Это на самом деле все просто, классно и красиво. Всех с наступающим Новым годом. Пока!